Всем привет! Едем на дачу. Хочу показать нам, наконец-то здесь сделали мост. Едем по мосту. До этого моста не было, да? Переезд был, да. Мы на нем стояли постоянно. Туда-сюда вечно стоишь. А теперь мост. Ура! Правда, только в одну, пустили одну сторону. А так он будет двухполосный туда и обратно. Вторую пока доделывают. В общем, мы такие все теперь деловые. До дачи будем доезжать быстро. Прискакали мы на дачу. Сегодня 4 ноября, суббота, праздник сегодня. Всех с праздником поздравляю. Вот, 3 дня выходных. Пока тепло. А прошлые выходные я не была на даче, потому что лили дожди все выходные. В общем, мы не ездили. На прошлой неделе, на этой неделе, были дни, когда у нас было плюс 20. Вообще была теплынь такая, удивительно, для ноября. Вот, муж ездил, поставил вторую теплицу. Вот у нас уже 2 стоят. Вот тут докопал то, что нужно было нам. Трава очень большая тут была. Вот, теперь приехали. Посмотрим. 3-ю навряд ли сегодня будем ставить. Кое-что не подготовились, в общем, мы к установке 3-й. Он, наверное, мне будет делать какие-нибудь грядки здесь. Что-то, не знаю, не купили мы тоже досок или грядок, продаются. В общем, он мне сейчас пока с ОСБ сделает. У нас много в гараже такого добра лежит. Вот, еще с частного дома вот таких кусков. Соорудит мне. Я хочу в зиму, посеять укроп в теплице, цветы хочу в зиму, я там уже кое-какие купила. Вот. Поэтому мне нужны какие-то, конечно, можно и без грядок просто здесь как определить, где полоски эти будут. Как-то не хочется. Хочется что-то такое уже с грядками. Вот, он мне сообразит здесь. Клубничка еще даже до сих пор зеленая сидит. И надо подготовить розы, обрежу уже, наверное. Укрывать, наверное, еще не буду, но обрежу и поставлю дуги, чтобы потом в мерзлую землю они же не влезут. Вот, даже цветы еще цветут. Хотя сегодня был ночью морозик небольшой. Вот. Приехала сестра с нами опять сегодня. В общем, посмотрим. Мы, может быть, тут пожгем этот мусор. Доски, которые, навалили там всякие ветки. Вот. А Ренат будет мне Я купила на Валберес, заказала укромный материал. Геотекстиль черного цвета. На следующий год я хочу клубнику застелить. И им буду укрывать цветы, которые укрывные. Так, все. Потихоньку меняется. Там, конечно, захламляется, но это все надо убирать, что-то сжечь, что-то куда-то прибрать. Это сдать. Металлолом здесь наложили. Всякий. Все, пойдем работать. Так, что, мы с сестрой тут палим уже. Соорудили себе такой себе, я не знаю, как это, бочка, ванна. Вот здесь все завалено этими ветками спиленными. Вот еще гора завалена. И вон там. Это еще с этой стороны. В общем, в процессе. Очень много уже сожгли. Немного освободилось, видно, забор. Так, забор, видать. Очень много чебуков. Тут даже в этих внизу они, наверное, лезли, они просто их спиливали, не выкорчевывали. И придется корчевать, чтобы оно не лезло опять. Так, это боярышник, мы его не будем трогать.
Да, какая-то это, раковина валяется. Я хоть сюда дошла, до боярышника не могла пройти. Ну и вот еще заросли. Эти тоже надо. Ну, на следующий год нам еще вот это все выпиливать. Вот это вон то все в угол туда. Так, это наша земля, которую привезли. Вот там чуть-чуть я сейчас вытащила горка. Вот отсюда. Сейчас мы ее допалим. Ну вот все. А вот это вот, оказывается, черноплодка. Вон висят ягодки. Я пробовала только что. Уже сладковатые такие. Но их уже морозом жарахнуло. Угу. Ну, у нас немножко движется. Да, сестра? Это я так тягаю оттуда вот уже. Мы, считай, вот тут все разгребли. Теперь вот я тягаю. Вот тут гора была. Вот тут за землей тоже. Вон остались только остатки. И вот там вот еще мы вишню спилили. Вот там дальше надо тоже вот там забрать. Конечно, там еще за домом есть. Но уже 4, наверное. Мне кажется, слегка начинает так. Ну, уже не день. Вот. Не успеем, наверное. Хоть бы эти вот все. Надо, чтобы оно прогорело. И, наверное, затушить как-то, чтобы не оставлять это все. Страшно. Вот тут оголилось все. Видно хотя бы. Здесь вот у бывших хозяев цветы, наверное, были вот в этих вот колесах. Вот. Ну, может быть, весной что-то вылезет, посмотрю. А так вообще я уберу колеса, мне не нужны. Это мне не нравится. И здесь вот тоже колеса. А вот там где-то вот под этими ветками где-то хосты были. Я видела. Ну, я теперь даже не знаю. О, а там, по-моему, ирисы, вон, смотрю. Ну, не было у меня доступа сюда. Но вот это вот все будет вырезаться. Вот заросли вот эти. Это вишня, слива. В общем, останется только здесь вот 3 дерева. Боярышник, черноплодка и там вот у забора калина. Ну, это вот эта яблоня совсем старенькая. Но она даже не зимняя, она какая-то осенняя. Не знаю. Надо посадить какую-то, купить зимний сорт. Летний там есть один. И вот по весне посмотрю, что вот это. Там такое ощущение, что это шиповник. И я его тут не хочу. Надо будет выкорчевать. Так, вот. Ну, Ренат работает. Потихоньку там тоже. Ну, у нас еще 2 дня, кроме этого. Ну, навряд ли я, наверное, в понедельник буду дома готовить. А завтра, наверное, еще приедем. Надо все тут еще хоть поубираться на зиму. У нас уже вечер. Ну, не знаю, минут 15, наверное, 6. Но уже темнеет. Все, мы вот тут все спалили. И вот там вот дальше в углу у забора у того. И здесь все собрали. И тут вдоль забора. Ну, в общем, мы целый день с сестрой тут жгли это все. Фу, руки болят. Не знаю, завтра подниму, нет. Потому что, ну, ломали ветки руками. Где-то сыровато, где-то, ну, в общем, еле-еле. Вот тут немножко собрали листвы, насыпалось. Вот. И вот тут вот это вот допалим. Это вот осталось, не знаю, или завтра спалю, или, может быть, он попилит, Ренат, будет на шашлыки. Ну, это вот там и вишня, и абрикос, в общем, всякие такие деревья. Овощи эти, господи, фруктовые. Так, что тут у нас Ренат сделал? Ну вот, он и нам там помогал, пилил, рубил, потому что какие-то ветки совсем, о, и тут валяется тоже где-то. Не носили оттуда, вот с угла. Наверное, попадали. Спроси, что это. Зачем? Боже, что это? Я сама не знаю. Так, ну, он пока только вот так сделал. О, тут прям теплицей пахнет. Заходишь в теплицу, вот как в теплице.
Так, ну вот он э, вот так только сделал. Завтра все равно мы же приедем еще. Доделаем грядки, надо земли насыпать. И я ну, цветочки я еще не буду, чуть попозже. А вот укроп, наверное, это рядочек сделаю, чтобы рано весной. Так, а это муж мне дал какую-то загогулину. Сказал спросить, что это. Зачем, не знаю. И я не знаю, что это. Ну, в общем, что-то такое. Ладно. Всем большое спасибо за просмотры, за комментарии, за лайки. Подписывайтесь. Будем... Ну, зимой, наверное, я не знаю, как будем зимой. Видео, наверное, ну, что я буду снимать? Только у меня дача в основном, любимое занятие. Так что еще, может, пару видео, и все потом до весны. Всем спасибо за просмотры. Всем пока.